Папа, смотри, как мы с тобой прошли путь от войны до мира над головой. Папа, я вижу твои черты в зеркале утром и в зеркале перед сном. Мы похожи и разные слишком. Что-то нас вяжет, а что-то разводит прочь. И из меня бы вышел отличный мальчишка. Впрочем, я рада, что вышла дочь. Папа, спасибо за редкую похвалу. Это учило меня видеть себя трезвее. И каждое несказанное тобой люблю делает каждое сказанное ценней. Папа, мы с тобой совсем не про сантименты. Однако я оттого такая бесстрашная и шальная, что знаю, даже сквозь километры за мной стоишь ты, и эта стена стальная. Знаешь что? Мы стоим друг друга. Ты сам научил меня никогда не плакать и быть сильней. Теперь никто не хочет такого друга. От этого тот, кто хочет, вдвойне роднее. Я знаю, что ты мечтал воспитать борца, но кто-то внес сбой в программу. Я ничего не довожу до логического конца. И этим, наверное, в маму. Но остальное, о чем мы так спорим, мы ищем ответы. Все, что тебя во мне выводит из равновесия, это твои черты. Хочешь ты или нет, я — это ты в прогрессии. Папа, спасибо тебе и прости, если что не так. Я тоже нечасто тебе в любви признаюсь. Но ты научил меня главному. Это факт. Смотри, папа, я борюсь.